Расскажите, пожалуйста, что здесь случилось? Значит, здесь произошло возгорание горючих смесей и материалов, повлекшее по неосторожности повреждение имущества на сумму, превышающую размеры 10 минимальных окладов, в результате чего был установлен ряд нарушений должностных лиц, а конкретнее несанкционированные действия по обеспечению безопасности, а также неправомерное обращение со средствами, выделенными для противоборства подобных ситуаций. Причем без необходимых документов со стороны уполномоченных отдела УФНКС по УВД Юго-Западного округа. Простите, вы не могли бы сказать, все то же самое, но только нормальными словами? Вот эта хуйня загорелась, а этот пидас недоделанный начал ее водой поливать. Он говорит, под напряжением. Ни хуя не делают, ни хуя не работают, проворовались, все, и все нахуй.